завожу тесто на домашнюю лапшу. Здесь у меня одно яйцо, 1 столовая ложка растительного масла, пол чайной ложки соли и муки где-то стакан. Завожу сначала в чаши, потом перекладываю немножечко муки на стол. И сейчас еще вот так обминаю немножечко, и все. Обминаем, чтобы получился вот такая вот лепешка. Я ее сейчас на полчасика вот так вот чашкой закрою. Все, потом буду раскатывать. У меня тесто на лапшу полежало 30 минут. У меня был общий один колобок, я его разделила на две части. Сейчас тонко-тонко в лепешку раскатаю. Катали две вот такие лепешечки тоненькие. Сейчас они у меня немножко подсохнут и будем резать. Ну вот я раскатала тонко лепешечку. Теперь складываю вот такие вот. Какую вам длину надо, ту и сгибайте. Ширину, длину. Вот такие. Все, сейчас начинаем нарезать. Тоненько вот так пальцы держим. Ноготочки убираем. И тоненько-тоненько начинаем резать. Получится вот такая лапша. Режем все так. Вот такая лапша у меня получилась. Тоненькая. Все, сейчас у меня бросаю картошечку в бульон. Все уже готово. Пережарка морковь с луком. И лапшу в конце. Минут за 7. Закипел у меня бульончик. Такой запах идет домашней курочки. Я обязательно вначале всегда кладу лучок. Мне кажется, такой бульон потом и на слабый-слабый огонь. Оно у меня кипит. Ну, где-то час будет вариться. Посолю. Все, бульон варится. Зажарочку у меня здесь вот оставшая часть луковицы. Я ж тут четвертую часть в суп бросила. Остальное сюда вот порезала. И у меня небольшая морковочка. Я не люблю, когда суп домашняя лапша, много моркови. Все, буквально чуть-чуть обжариваю. Я сильно не зажариваю. Все, картошечку я бросаю. У меня здесь 3 картошечки мелко порезанные. Много не надо. Вот на мою кастрюлечку 3 хватит. Все, сейчас пережарочку сразу же сюда кладу. Чайную ложечку вот такой вот приправки. Все, и пусть варится до готовности картофеля. Ну все, я забросила лапшу. Картошечка готова. Сейчас она минут 7 поварится, и я брошу укропчик в конце. Все, наш супчик готов. Пробуйте на соль, у меня все отлично. Вот такой супчик у меня получился, он очень вкусный. Готовьте.